Стук в окно. Это случилось, когда мне было 7 лет. Я смотрел допоздна мультики, шугаясь от шорохов в коридоре, ведь боялся, что ко мне зайдут родители и будут ругать, потому что я не сплю. Вдруг за дверью послышались шаги. Выключив резко телевизор, я затаил дыхание. Вокруг стояла гробовая тишина. Наверное, показалось, подумал я, но как только взяв пульт, раздался стук в окно. Посмотрев на него, я увидел размытый силуэт, который смотрел на меня. Я очень сильно боялся, что эта некая сущность ворвется в мою квартиру. Это нечто сказала: «Мальчик, впусти меня, пожалуйста, мне холодно». Я не на шутку испугался и в ту же секунду выбежал из комнаты. После этого момента мой отец подошел к окну и заглянул в него, но ничего не обнаружил. Он сказал, что мне показалось, и вышел из комнаты. Я остался один, и в окно снова постучали. Я с ужасом спрятался под одеялом, и оно мне снова сказало: «Пусти меня, мне холодно». Это голос повторился снова и снова, но потом я заснул. Проснувшись утром, я подошел к окну и ужаснулся. На стекле были отпечатки ладоней от грязи, но, к счастью, я его больше не видел.